Друзья, вы знаете... Специальной военной операции. Жизнь моя стала безрадостной. И если сегодня вам будет немного грустно, если мои пульсы вызовут слезы скорби на ваших глазах, то прошу меня извинить. Чего ты хочешь? Послушай, крошка, один богач, вроде твоего отца, оскорбил меня, когда я был мальчишкой. Я всего лишь ничтожество. Да, я учился искусству унижения на площадях. Я учился псорать на улицах. Ты хотела вчера порвать мой анус. Ты пыталась псорать на меня, но у тебя ничего не вышло. Я верю в оскорбил, и это принесло мне мой первый успех. Ты придешь однажды и попросишь, чтобы я оставил свой карл, но не на бумаге, а на твоих губах. И я еще подумаю, доставит ли тебе эту радость. Закажи, Джимми, это имя станет рекламой. Все будут знать. Какой одеколон там пьет? Какой цвет какашки любит? Рубашки Джимми, мороженое Джимми, шоколад Джимми, какашки Джимми, Я намерен. Пизда! Алло? Привет, сэр. Кто говорит? Дэвид Браун. Мерзавец. Пизда. Да, пизда. Пизда. Мама, пожелай мне удачи. Иди ты в задницу. Пизда. Помните, друзья мои, я говорил, что расплачусь с вами по-царски. Нам деньги нужны. Нет, нужны. Деньги нет. Деньги нет. Дай. А у нас, простых смертных, существует закон. Не можешь отдать. Нам деньги не нужно. Пейте, товарищ. Ай, больно мне, блядь! Пизда. Алло, алло, пизда! Супер пизда! Я великий пиздец! Слышите, великий пиздец! Девочка моя. Супер звезда! Пиздец! Супер звезда! Всем привет! Я Алексей Макаренков. Неприятно. Как только он возьмет в руки электрогитару, мой человек подведет к ее струнам 5000. Отборных солдат Ирака! Здравствуй, Джимми. Что же мне делать теперь, Дэвид? Надо продолжать пить. Слышал, далек на суперзвезда! Позвольте представить вам короля диско из Африки. Король и королева диско из прекрасной и далекой Франции. Дамы и господа, королева диско! И, наконец, король диско из Индии, Джимми! Пизда! Я уйду. Я не уйду.
Пизда. С Джимми покончили. Ура! Ура! Пизда. Встали и ушли. Неприятно. Пизда. Все, до свидания. Пизда.